Ой, блядь! Ай-яй, будь ты остановишься. Что ж он... Ох, пиздец. Блядь! Рядом убегает, оставляя мои двери, утекая через тысячи. Ты что сделал, ёпта? Я его не увидел, блядь. Я его не увидел просто. Ёб твою мать, блядь. Они там не живые. Арктики, Антарктики. Геологический. Бах! Я даже не видела, как произошло, но регистратор видел. Новорічні подарунки у фітнес-клубах Что, блядь? Телефонуй та отримуй. Ничего себе. Ты-ты-тыш.
аварию попал. Пидорас ёбаный. Баранди ёбаный, барак ёбаный, шаг. Сказал, например, что Тимошенко выступает с более конструктивных позиций. Ну, фраза березовца секты свидетелей Саакашвили – это, конечно, хамство, которое явно рассчитано на то, чтобы отсечь всех таких политологов от Саакашвили, чтобы они не успели перебежать на сторону Саакашвили или там. Есть нахуй, блядь. Ой, А у меня сняло все. Урод, вытащил, блядь. Блядь, вот сейчас ехал и думал, блядь, вот если они, блядь, поедут вперед,